перед нами да. представители вооруженных сил. Очень, я очень благодарен организаторам этого мероприятия и благодарен только потому, что для меня великая честь выступать перед военным коллективом, перед солдатами Поэтому я благодарен всем, кто пригласил меня на это мероприятие. Итак, в 800 в десятом году Петром I началось строительство заводов пороховых в России, которые были передовыми в Европе, на которых изготавливались пороха и строились ракеты. Первые ракеты были изготовлены по проектам Зачастка, генерал-лейтенантом вооруженных сил России, с дальностью до трех километров. Кроме того, Засядько создал прообраз первого подразделения ракетных войск, которое возглавлял капитан царской армии и принимали, они принимали участие во всех войнах. В те времена были изготовлены ракеты сигнальные и фугасные с разными э, пусковыми установками. Козловыми, э, треноги, ну и, и лафетные и так далее. Через сто лет Константиновым было, это уже в 1910 году э, были созданы ракеты, разработанная технология, созданы ракеты с дальностью до 5 километров. В 1939 году наши вооруженные силы применили впервые ракеты в ведении боевых действий на реке Ольхебуг. Участвовало в звеном реактивных истребителей И-16, которые применили эти ракеты в этом вооруженном конфликте. Кроме того, в Августе 1939 года на вооружение было принято, разработаны реактивные снаряды, и на вооружение было принято, вы знаете, это хорошо, наверное, из истории современной, Катюша БМ, боевая машина БМ-13, которая в 1941 году в... в июня в июне э, за, э, в июне в, в июне за месяц в мае за месяц до начала войны было принято на вооружение, а в 14 июля э, применили э, применили эту пусковую установку в Орше, где были э, в Белоруссии э, на станции, где было сосредоточено огромное количество военной техники и личного состава. Это применение привело в ужас немецких захватчиков. Они почувствовали, что в России в Советском Союзе есть свои секретные виды оружия. И результат был ошеломляющим. Начало Великой Отечественной войны остановило развитие этой, этого направления. И было отдано предпочтение ствольной артиллерии, так как ракеты имели низкую точность и, и точечные цели не могли поражать с теми головными частями, с теми боезарядами, которые они несли. Поэтому предпочтение было отдано ствольной артиллерии которая успешно э, поражала э, точечные цели и вы знаете во время великой, великой отечественной войны артиллерия называлась богом войны и это по, э, по заслугам это все было правильно определено ибо артиллерия советская артиллерия наводила ужас и поражала любви на немецко-фашистских захватчиков и поражала любые цели и укрепленные, и наземные, и воздушные, и так далее. После окончания Великой Отечественной войны в 1945 году президент Соединенных Штатов Америки Трумен в послании к Конгрессу писал, добытое Нами победа поставила перед, Соединенным, перед народом Соединенных Штатов Америки постоянную, жгучую необходимость управления всем миром. Для этого мы должны быть готовы к ведению войны с применением атомного, бактериологического и химического оружия в Советском Союзе. Итак... Итак, запомните, 45-й год, вторая половина послания президента Трума на Конгрессу, где он заявил на весь мир, что мы должны управлять всем миром. Мы, Соединенные Штаты Америки. На сегодняшний день вы, очевидцы, знаете, они сейчас говорят, если не мы, тогда кто? Мы должны управлять всем миром. Советский Союз вынужден был, кроме того, были отработаны после этого планы нанесения ударов с применением атомного оружия по 20 городам 30, 30 атомными бомбами. И цинично было посчитано потери мирного населения, которая составляла 14 миллионов человек. Итак, из года в год. Начиная с 1946 года, планы нападения на и наносения ядерных ударов по Советскому Союзу переносились в связи с тем, что были какие-то еще их сомнения в окончательной, достижении окончательной победы. Советский Союз этот вызов принял и уже в 1946 году были, было запущена первая баллистическая ракета в Капустином еру э, отечественного производства. <coughs> Конечно, с использованием тех технологий, которые достались нам от э, остались <coughs> в Германии при э, значит, э, захвате того завода, где производились фау 2 фау 2 3 которые немцы использовали для нанесения ударов по Англии. С, этого, с того времени э, в Советском Союзе начались, началось на массовое про, э, производство, проектирование и производство ракет э, всех модификаций. 1946 по 1959 год Советский Союз создал основу для создания ракетно-ядерного оружия и создания ракетных войск стратегического назначения, которую обосновал в те времена главнокомандующий ракетными войсками стратегического назначения главный баршал артиллерии, герой Советского Союза Неделин.